Всем привет! И это снова Вика и Соня. Мы сегодня снимаем видео с нашим котиком. Его зовут Манфред. Его недавно искупали, он очень хорошо пахнет. И еще у него наполнитель пахнет розами. Ну, к сожалению, мы его сейчас отпустим, потому что он немножко злой. И не очень ему нравится попадать в камеру. Ну, как вы видите, он очень сильно вылезает. Даже мы... Ай-яй-яй, он укусил. Он сейчас случайно укусил Вику за руку. Всем пока. И это была небольшая рекламка перед началом.